Храм тут будут строить. Понял, вот так это все выглядит. В общем, мне нужно задом спуститься туда, выгрузить генератор. Сзади который стоит. Потом опять подняться на ровную, потому что там спуск довольно-таки серьезный. Подняться опять сюда на ровную и сгрузить уже трактор. В общем, я выгрузился, переехал в другую часть города, загрузил фронтал. Ну, не знаю, сколько он, ну, тонн 7, наверное, весит. Ну, такой он, понял, игрушечный. И нужно его перевезти тут по Мурманской области, 350 километров. В общем, можно сказать, по месту. Все, увязался, впереди привязал. Сзади на торможение привязал. Понесся. Выбираюсь потихоньку из города. Ну, я сейчас вот на проспект Героев Североморцев выхожу. Так, кольцо, да, я же чем должен уступить. Никого там нема. Никого нема. Узенькое тут кольцо. А помнишь, я тут как-то стоял, тут авария была, кран, ДТП, то есть с троллейбусом что-то там. Я тут ползал. Сейчас выхожу на окружную и пошел, Госпол, дым в небо. Что-то тут ремонт впереди. Прямо туда дорога пошла на Североморск. А мне сейчас резко вправо. Меня главное, правильно? Правильно. Значит, я тут самый главный среди всех с этой стороны. Правильно? Правильно. Выворачиваю. Ох, красавчик. Ты вообще красавчик. Вопросов нету. Спасибо тебе большое. Спасибо, дядя. Прям молодец. 11% подъем. Что ты там сходишь с ума? 99 километров в час. А тут глушилки стоят, понял? И вот он сходит с ума. Снижайте скорость. И Платон моросит. А там рамка. Бля, ну как всегда, короче. Такое себе. После 11% подъема всегда следует 11% спуск. Это север, это Мурманск. Тут летом ездишь страшно, думаешь, как зимой я тут езжу. Ну, вроде нормально получается, ходом везде пошел, газку и все нормально. Аккуратно, Димуля, не спеши.
Так, тормознулся я в Канделакша-Сити. Пошел, взял чаю. Тут кореш мой на даче был. Он говорит, а можно с тобой? Я говорю, конечно, поехали, Леха. Помнишь же, да, Леху? Всем привет. Все, сейчас едем. Сколько тут? До поворота на Алакурте чуть-чуть осталось. И там 80 километров, в принципе. И мы на месте. Все, добрались мы. 33 километра по стиральной доске, по гравийке. Не, атмосферно здесь круто. Вообще офигенно. Все, выгрузили трактор. Сейчас надо перекусить. Леха мне тут собрал, понял, котлетки, огурчик, перчик, ай-яй-яй, лучок, помидорка. Леха, от души тебе спасибо большое. И хлебушек. Говорит, вот этот хлебушек вкусный. Где его, Леха, в Умбе пекут? Умба, да, Умба. Понял. Сейчас перекусим. Обратно 33 километра печали, а потом пойдет повеселей. Хлеб вкусный. Котлетки, бараночки. Или там не так пели? Вроде так. Ну, дорога, короче, вот такая. Либо повороты такие, что и подъемы, и спуски такие, ну прям, я их называю разорви кардан. Камера, конечно, это не передает, но кто в теме, тот понял. Либо стиральная доска. Ну, в общем, 33 километра, час 40. С учетом того, что, ну, трактор, он не тяжелый вообще. Такое. А ёб твою. В общем, что, я сейчас опять поднимаюсь выше на север, на Мурманск. И завтра у меня погрузка. Хуяки, новый день. 7 вечера. Это просто жесть. 5 градусов тепла. В общем, ручник не держит. Трактор этот катится. Я тут поналожил откатников. Целый день меня что-то качали. Сейчас приеду. Ну, вот этот контакт. Подожди, камера, дождь идет. В итоге он не приехал, ТТНки нету, он, блядь, недоступен. Трактор этот катится. Поналожил откатников. Сейчас привяжусь, уберу откатники. Очередной гроб. Мужик этот, у которого он тут на базе стоял, он говорит, я не знаю, это архангельские. Он мне только отдал малек и все от трактора. Говорит, они у меня поставили его здесь и все. Ну, как на хранение, на стоянку. Никому ничего не надо. Блядь, такое себе. Ну, вот цепку привязал, все, сейчас уберу эти откатники, не откатники. Вообще, ни ручник не держит, ничего. Он катится, понял, вперед. Скользит поэтому. По деревяшкам. Такое. Ладно, буду увязываться.
Повиси пока так. Сердце словно пламенный мотор, строчат ручища, как из пулемета. Пудож-Сити, Карелия. Еду уже по окраине. Дорога просто шикарнейшая. Я в Пуд уже ночевал. С утра проснулся, подъехал подписчик. Антон зовут. Антоха, тебе Хелсбелс огромный. Говорит, до границы с Архангельской отремонтировано, все шикарно. Ну вот иду 70-75, ну где-то 80, потому что дорога петляет. Ну а так асфальт новый, это очень круто. А после Карелии заеду в Архангельскую, я не знаю, что меня там ожидает. Тем более Кинозерский заповедник, если были дожди, там будет беда. Но обратной дороги нет. Так, знак 40 надо сбросить. Мало ли тут дети какие на лето приехали к бабушкам. Правильно? В колхоз. Хотя я тебе хочу сказать, такое себе лето. 21 июня плюс 11 за бортом. Но встречные машины идут одноногие на архангельских номерах. Это уже не первое. Но если она одноногая проехала по заповеднику, значит и я проеду. Должно быть там сухо, все нормально. Но они с Архангельска идут. В любом раскладе. Ну, может не с Архангельска, но из Архангельской. Каргополь, может там, ну без разницы. Ну, в общем, они ехали через заповедник, значит и я проеду. Что-то тут случилось. Я так понимаю, этот на джипе шпарил и ушел в кювет, а DAF его вытаскивал. Нормально ты валил, дядя, походу. Так, ну что, Кинозерский национальный заповедник. Гравийка. Ну, дождей не было. Нормально. Сухо. Ехать можно. Ну, вроде нормально. Одноногие навстречу проезжали машины. Ой, что-то тут совсем размыла водичка. За бортом плюс 13. Солнечно. Зимой я тут ездил, зимой тут снега такое себе, в одну полосу. Ну ты ж помнишь, я показывал. 2 раза я туда ездил, да. 1 раз вообще в метель. Вот там было весело. А так можно ехать. Скорость 20-25. Пылище, правда, стоит. Ну, а так нормально.
Гравийка закончилась, начались плиты. Вот такое себе. Зимой тут вообще автобан, летишь и летишь. Так, добрался я до Каргополя. 4 часа 15 минут Пудож-Каргополь. Колеса посмотреть. Ничего там не отломалось, не отвалилось, потому что там камни такие были, скальник. Ну, такие прям они, чтобы ничего не порезать. Сейчас буду уходить на Плесецк, на Мирный, до Плесецка 173. Слушай, мне кажется, я нашел причину. Пропеллер шатается, и скорее всего это он. А как его прикрутить или что там, подшипник разбило, да? Вот он. Шатается, сука. И генератор шатают, тоже так же стучит он. Да хрен, блядь, поймешь, сейчас не стучит. Я не знаю, что, ремень скидывать, не скидывать. Бля, ну не стучит. Вот сейчас не стучит, вообще не стучит. Я обороты давал, грел ее, грел, она не стучит. Крышку клапанную скидывать, ну, блядь, такое себе. А генератор, вот он сильнее начал. Я не знаю. Надо ехать домой, менять подшипники генератора. Менять вот эту... подшипник муфты. Потому что вот сейчас я, блядь, даю обороты почти 1800, оно не стучит. Хер его знает. А едешь, ну, как бы... Я не знаю, как это объяснить, но, блядь, ну вот сейчас оно не стучит. Скинуть ремень, ну, и что толку? Ну, этот болтается. Что, этот болтается. Зачем смысл скидывать его? Ну, хотел ты посмотреть, что тут под крышкой клапанной? Посмотрел. И я посмотрел. Слушай, все держится, все зажато. Я не знаю. Ну, я не знаю. Короче, тут все нормально, визуально. Хотя я такой себе моторист, ты знаешь. Я, в принципе, не то, что моторист, я даже и слесарь такой себе. Я до сих пор путаю, когда ключ на 13, либо на 17. Так, не упасть бы тут. В общем, вердикт. Какой вердикт? Хороший стук всегда вылезет наружу, это понятно, да? Закрываю сейчас клапанную крышку, ищу обратку, еду домой, перебираю Гену, перебираю Карлсона. Ну и слушай, я не знаю, может быть заехать клапана порегулировать? Я подумаю. В общем, я не знаю, я тут разобрал, тут все целое.
Там ничего не валяется, все зажато, все, ну, то есть я имею в виду, все болтики зажаты, ничего, наверное, не пережато, а может и пережато, но я в этом не понимаю. Не знаю, визуально все нормально. Короче, пока в Архангельске, наверное, сегодня останусь тут, потому что обратки нету. Ну, а так вообще следи, как только что-нибудь отъебнет, я тебе обязательно видос скину. Фу-фу-фу, не дай бог, да, ехать бы до дома, а там уже будем смотреть. Там уже можно и поршневую перебрать. Упаси Господи. И сердце словно пламенный мотор, строчат ручища, как из пулемета. Встретил Ромика, вон он дубасит на них, говорит, да нет, ничего тут не это. Вообще ничего. Ну не знаю, сейчас, короче, скинем ремень, пошатаем эти ролики, шмолики. Ну, ремни были эти, я видел, обрывки ремня. Нет, ну нет, это не то, Рома, это не то, там не удары что-то об что-то, там вот тут-тут-тут-тут-тут, вот. А вот где будет втупиться ремень, не будете... Не. У меня в Скании тоже пушился ремень. И, ну, я слышал, что он распушился. Оно вот так дух, ну, удары такие, знаешь. Да, а тут оно вот так, бля, в такт с оборотами. Так, ну, отпускаешь газ, оно отпускается. Не поверишь, сейчас вот ехали с Ромой, ну, ничего не стучит. Ну, как компрессор чпокает и все. Компрессор чпок-чпок-чпок делает. Больше ничего не чпокает. Ну да. Так, надо что? Надо генератор есть. Стук, люфт. Ну, надо генератор поменять. Он стоит 10 тысяч рублей. Ну, 4. Ну, в смысле, да. Здорово. Вот этот ролик, вот. Это где ты? А вот этот вот подшипник надо менять. А у тебя нету такого ролика? А там подшипники меняются. Ролик такой я его искал 10 лет не нашел. Да? Там подшипники, они там по 200 рублей. Ага. Ну вот, надо поменять. Вот я их менял. Кстати, Ну, есть где-то подшипники родные. Слушай, мне один мужик рассказывал, то что когда развалился Советский Союз, в России перестали, короче, подшипники и металл калить. Да это везде перестали. Ну, Какие только не покупал подшипники, все говно. Слышал, ну вот. оригинальный. А? Знакомый, я говорю, слышал. Есть такое дело. Здорово. Как зовут? Дима. Приятно, тезка. Откуда сам? Земляк. Ну, в смысле, земляк. Ремень, блядь, вот он бил, нахуй, вот тебе стук был, вот бил ремень, а вот эти ваши шлепки, блядь. Ну, не знаю, Ром. Ну, нет, там стук был... Конечно, можно. У тебя есть 24? 24 есть, конечно, иди, Дима. Не, ключа нема, голова есть. Ключа нету. Так, ладно, сейчас подкину новый ремень. И что тут дальше? Я думаю, что это все-таки горняк. Да? Рокер горняка. Ну давай, а что ты говоришь? Пока я ремень ставить не буду, или поставить ремень, потом будем актуаторы крутить? Давай ремень поставим, потом кто-то покрутит. Давай. Ремень тут ставится очень просто, как в Скании. Через пропеллер заводится на каждую лопасть, ну и потом одевается. Тут все просто. Сейчас покажу ремень. Ремень Стеллакс. По деньгам, честно, не помню. Ром, сколько ты мне скидывал, не помнишь ремень? Ну да, что-то он совсем... До 300, наверное. Или 3900, что-то такое. Сейчас поставлю Стеллакс.
Ремень на месте. Слушай, пока ставили с Ромиком ремень, Ромик нашел еще одну поломку, и вполне возможно, что это и есть этот стук. Ну, просто понимаешь, я тебе не могу на видео объяснить, что это за стук. Ну, ты же сам понимаешь, это надо вживую. Но только что Рома подошел к турбине. Турбина так вроде с виду все хорошо, все он осмотрел, но подкрылок-то открутился. Вот это отвечаю, вот это этот стук. Ну не знаю, дай бог. У нас или фильтра забиты. Но. Пока этим заниматься будешь сам, потом без меня уже всем регулировать Но. актуаторы. Сейчас прыгает, то есть у тебя на холостых показывает, что он додает топливо аж 4 литра. 4 литра. Должно быть 1-2 моргать, 1-2 показывать. Вот эти штуки подают топливо тебе. Здесь тайминги и, грубо говоря, время подачи на форсунке. Да, вот эти вот два, это первые 3 цилиндра, вот эти 2 актуатора, дальние 3 цилиндра. Понял. Вот. И мы можем ими добавить топливо или убрать. Закручиваем, мы убираем топливо, откручиваем, добавляем. И все. Крутить надо их все одинаково. Хорошо, а сколько крутить? Пол оборота? На всех моторах по-разному. Как подсажены форсунки. Да? Да Сейчас все сделано на 1,5 оборота. До конца закручено, на 1,5 откручено. Ага. Сейчас мы открутим на 2. Ну Сейчас давай. все закрутим до упора и на 2 открутим. И посмотрим, что у нас будет. Давай. Вот смотришь, ставишь вот так вот. Ага. Шестигранничек, все, и поворачиваем. Раз. Ну, чуть больше 1,5 сделал. Но. Все, выбираешь место, чтобы тебе потом, ровненько, чтобы ты знал, сколько у тебя. Так, Но. не так. Надо выбрать, чтобы шестигранник стоял. Ну, примерно, ладно, вот так вот. Это 1,5 ты открутил? Я пока ничего, я пока подбираю место, чтобы не видеть, как я попал. И Я вот сейчас понял. откручиваю. Давай, раз. Давай, 2. Все, 2. Так, и фильтр грубый очистки поменял. Белорусский фильтр вместе с колбой 1300, а без колбы 950. Сейчас чуть-чуть подкачаю, помогу ему. Так, поработали, можно и поесть. У меня солянка, плов, салат типа Цезаря, понял? И апельсиновый компот, апельсиновый сок. У Ромика рис. Приятного, да. Чай у Ромика. Короче, в общем, вот это вот выходит. У тебя сколько денег? 500 рублей. Ну, у меня тоже 525. Всегда 500 рублей. В общем, 500-600 рублей вполне можно перекусить. Все, мы хаваем. Вот скоро только приехала. Так, перед марш-броском в сторону дома я тормознулся на одной из своих любимейших кафешек. Я рассказывал, там музей, тут вкусно кормят, тут есть душ, но дело не в этом. Помнишь, был такой блогер Миша Трак ТВ или как? Вот он лет 5 назад, он сейчас в Американию свалил. Ну и это тоже не об этом, похер куда он свалил. Вот он лет 5 назад рассказывал, что исчезают американцы с российских дорог. Я вот тоже встал на парковку. Думаю, да, Мишаня, был ты прав, исчезают. Исчезают американцы, а? Еще никак исчезнуть не могут, да? Набрехал и свалил в Америку. Эх ты, Миша, возвращайся назад, тут тоже тебе работы хватит. Ты там вроде гайки сейчас крутишь. Ладно, я пошел ужинать. Хуяки новый день. Из Вологды никуда я не поехал, ну в смысле работать. Поехал я пустой домой. Потому что, ну, вариантов вообще не было. Вообще ничего интересного. Абсолютно. В общем, ремень все равно его жрет. Понял? Попробовать подкинуть натяжитель другой. Ну и генератор в ремонт. Ладно, с этим чуть позже. В общем, я благополучно добрался до Питера.
Надо устранить. Монтирую ролик. Слушай, на самом деле я очень много проехал. Ну, из Мурманска в Архангельск, потом до Вологды, Рому встретил. Потом домой пустой приехал. Но особо ничего не снимал, потому что башка была забита этим стуком. Архангельским пацанам большое спасибо, кто приезжал. Я там 2 дня в Архангельске стоял. Вот есть пару фоток из Архангельска. Ну, прикольно получилось. Остальные фотки не вставил. Почему? Потому что вы мне их в Телеграме не сбросили, те, кто приезжал. Вот. По поводу стука. Стук у машины не ушел. И по поводу, что мы крутили с Ромой актуаторы. У меня у пустого, я пришел с Архангельска, расход 34 литра у пустого, прикинь. Ну, это вообще очень много. И что еще? Вот сейчас занимаюсь машиной, снял генератор, все это снял, короче. Но это будет в следующем ролике. И в следующем ролике будут все пояснения по машине. А почему крутили актуаторы? Либо фильтра забитые, либо солярка плохая. Солярку, да, я залил, мне показалось, что я залил печное топливо, потому что она вообще перестала тянуть. Ну, в общем, в следующем ролике будет вердикт. Спасибо за просмотр. Давай, будь здоров.